30% погасло за сентябрь. За, за лютый месяц. За Сегодня у нас было профсоюзное собрание, в котором мы обратились к нашему руководству. Мы попросили прийти сюда финансового директора, который, чтобы он ответил нам на вопросы. Мы никаких ответов на свои вопросы не получили. Они нам говорят, мы должны вернуться на работу и работать. Есть, да. Мы сказали, что мы не согласны. У наших людей нет даже на проезд для того, чтобы доехать до работы. Но что нам сказали? Это ваши проблемы. Мы ничего не требуем такого сверхъестественного. Мы требуем, пожалуйста, выплатите нам то, что мы заработали. Потому что невыносимо жить. У нас у многих маленькие дети, у многих есть больные родители старенькие, за которыми ухаживаем. Мы ж не... Мы выполняем всю свою работу. Мы просим, пожалуйста, помогите нам кто-то. На все вопросы говорят, что надо обращаться в НКРЕ. Но туда, туда нам доступ, доступа нет. нет. Что нам делать? Мы не имеем права страйковать, они говорят, мы не имеем права людей лишить электроэнергии. Ну а что нам тогда делать? Мы не, не имеем знаем. права закрыть абонентский отдел, который, ну, допустим, обслуживаем да, обслуживает абонентов. Людей. Мы делаем всю свою работу, но при этом наше руководство не выполняет никаких обязательств, мы которые обещан, должны. Постоянное то, обещание, постоянно. обещание. Деньги до конца недели, и тогда вам дадут деньги. Но мы этому уже... Хотя они говорят, что нам якобы должны с, до завтрашнего дня, до вечера выплатить зарплату. А наш финансовый отдел, к которому мы обращаемся, говорит, денег нет на счетах, и откуда они их должны их взять, непонятно. Хотя мы каждый день собираем деньги с людей, с юридических лиц, миллионы. Миллионами. Миллионами, Куда да. уходят миллионы, мы не знаем. На, на этот ответ нам никто не дает на этот вопрос. А что планируете вы пишете какие то радикальные действия? сейчас? Что хотели? Нам сказали, что мы не имеем права. У нас уже соблюдены все уже там... Мы дошли до того что стратегический объект, мы имеем права страйковать, потому что город останется... Без электроэнергии, Мы же не можем отключить больницы, вы же понимаете, что... Мы не хотим этого, мы этого не хотим, мы хотим решить это по-любому. Мирно, да, мирным путем. И, соответственно, мы тоже боимся, как весь коллектив, что мы будем уволены. Даже после этого... Да, после вот этого интервью мы переживаем о том, что мы останемся на улице Потому что на сегодняшний день уже все сельские расы, которые... Черкасу было наркотическое относятся, они звонят и говорят, что пошло запугивание людей, для того, чтобы они не выступали, для того, чтобы они просто угомонились и ждали. Ждать чего? Ждать. Когда? Ждать уже нечего. Они не могут ответить. Звонят садиков, со школ, даже начали уже звонить у многих людей кредит, кредиты. Понимают, да. что такие зарплаты, за которые ты не можешь купить, себе позволите, берутся кредиты. Теперь все эти коллектора звонят даже нашему руководству. Они просто передают нам телефон и говорят, звоните в банк. Они не отвечают им, почему почему они нам не выплачивают зарплату? Ну, соответственно, Мы... проценты растут, кредиты растут да, и да, всю... банк не спрашивает, есть зарплата или нету. Точно так же снимают квартиры и тоже нас многие даже живут на платить квартирах. за это нечего. У нас есть правком. Мы обращались с правком. Наш правком обошел, сделал всю нужную процедуру. Но перед сегодняшним собранием я так поняла, что был какой-то разговор, потому что правком начал говорить чуть-чуть по-другому. Подождите, помолчите. Ну сколько можно молчать? Мы живем в городе. У нас негде вырастить себе там как. Дополнительного в дохода кроме зарплаты да, у нас нет. нет. Нам нас лишили, наших детей лишили на Рождество зарплаты, нам не дали ни на Новый год, хотя наше все руководство улетело отдыхать. За что? Они же за что там могли, а мы не можем позволить. до мною рібенку нічого було сказати і положити підйомку. У нас відверто кажучи, надія тільки на вас, на пресу. Більше ми нічого не можемо зробити. Да. Страйкувати, як всі страйкують, ми не можемо страйкувати на стратегічний об'єкт, незважаючи на психофізіологічний стан наших працівників, які працюють під напругою, забезпечують енергоснабження всього міста. Ми не можемо. У нас тільки надія на пресу, тому що йде війна, війна олігархів, війна іде. Вони б'ються за це, це Енерго, і нам між строк кажуть так, це у вас буде таке, поки не приватизують. А не приватизують, це вже три роки не приватизують. І в нас не тільки зарплата, розумієте? У нас бензину нема, канцтоварів да, немає, обладнання немає, інструментів нема, спецодягу, півтора року не, роз, не получали, працюють самі, лампочки вкручують самі. Понимаєте, от це все. Це такий ком. От. І єдине, мені каже, чого вони там наверху ще бояться, це преси, це огласки. Тому у нас тільки це на вас, вас надія. Вас. Да. А, Дякуємо. Це вже крик душі. Вона вже не внутрішня, вона вже вийшла так. за межі. Спасіма <рес> вам.